Микрофлора пищеварительных органов отвечает за иммунную систему организма и обеспечивает хорошее пищеварение. Какие же продукты помогут поддержать микрофлору? Итак, начнем. Вареный рис, картошка или макаронные изделия содержат резистентный крахмал, который идентичен клетчатке по своим свойствам. Чтобы крахмал в этих продуктах был устойчивым, их надо отварить и охладить. Полезные бактерии в кишечнике питаются таким крахмалом и размножаются. Кефир. В нем содержится много пробиотиков. Также этот напиток содержит естественные ферменты, которые вырабатывает наш желудок и кишечник. Поэтому рекомендуется выпивать стакан кисломолочного напитка перед сном. Зеленые бананы тоже содержат резистентный крахмал. В этом фрукте присутствуют пищевые волокна, полезные минералы и витамины. Зеленый банан поможет поддержать здоровье пищеварительных органов, а также сердечно-сосудистой системы и костей. Квашеная капуста богата витамином С и пробиотиками. Если вы испытываете тревогу, стресс или просто устали от суеты, съешьте порцию квашеной капусты. Она поможет успокоиться, ведь полезные микроорганизмы кишечника участвуют в выработке 80% серотонина, гормона счастья и бодрости. Пробиотики есть и в свежих зубчиках чеснока, которые выступают в роли пищи для полезных бактерий кишечника. Чеснок поможет избежать не только вирусных, но и кишечных заболеваний.